Еще, хорошо? А. хорошо. про талант. А, про талант, талант. талант хорошо. Талант похитить невозможно. Талант такой бесценный дар, что даже смерть не та таможня, не конфискует твой товар. С тузом козырным не блефует. Такой алмаз не проиграть. В нем время и что шлифует, что не столетие, а то гради. Талант такой незламный виску, такой ценовидгенный дар, что даже мыть на украинский не конфискуется этот товар. Його не треба викваляти. Його на лаври віднесуть. Нема тобі за нього плати. Це справа на часу. Здорово. А ви свої прозведення заучуєте? Або ви так пишете, ви одразу все запам'ятаєте. мені допомагають в тому, щоб Те, то, що я сьогодні реалізую на вулиці. У других поэтов нет такой практики, вот. они не надеются придать что-нибудь свое, а есть у них такая практика, и поэтому я многое из того, что написал, помню. Но вполне достаточно для того, чтобы почти любое ваше слово я вспомнил. Ну, для, для, меня это большая редкость по поэтов, потому что в основном они зачитывают редкие произведения, никто на слово никогда ничего не произносит. Не, некоторые из них из поэтов что-то сочиняют по ходу дела, но, но я он, этим он. делом, не занимаюсь. Организация для меня как мало интересна. Хотя можно, конечно, кто-то попросит, симпатизировать, синтезирует что-то можно, симпатизировать самое значимое событие в жизни ну дети родились я думаю что это главное значимое ну очень было невероятно памятное событие мое путешествие на остров и я оттуда привез целую кучу песен. Жаль, конечно, что мы с вами не сказали мне, что я хочу с гитарой, это будет значительно убедительнее. Сделаем повтор. Еще. Да. Это у нас знакомство такого да. плана. Мы сделаем повтор. Я изучу вашу биографию, возьму, я думаю, она есть в интернете. Потому что я так импровизирую во время интервью. Да. Задаю наводящие вопросы, анализирую уже вас, допустим. А так я подготовлю свою по биографию. уже ее. Я, я согласен. Гитара я буду весьма более убедительной. Стопнем. Сейчас... А...